Привет, друзья! Финансовая бомба взорвалась в немецком инфополе. Сразу два уважаемых экономических издания опубликовали данные о таинственных транзакциях, связанных с государственными активами ФРГ. Речь идет о суммах миллиарда евро, которые якобы пошли через фонды, зарегистрированных на британских Виргинских островах, Кайманах и в Люксембурге. Детали шокировали даже скептиков. Часть этих средств напрямую относилась к золотым и валютным резервам, которые Германия на протяжении десятилетий аккумулировала в рамках стабильности еврозоны. Особую тревогу вызывает то, что движение средств совпадает по времени с серией визитов немецких чиновников в США. Упоминаются встречи в Нью-Йорке и Вашингтоне, якобы с участием представителей Федеральной резервной системы. Параллельно в Германии на эти же даты приходятся молчаливые перестановки в структурах, ответственных за аудит внешних резервов. Все это на фоне растущего недоверия к ЕЦБ и подозрений в манипулировании данными о балансе Бундесбанка. В этот раз, похоже, речь идет о деньгах не частной компании, а об опоре немецкой финансовой системы. Тем временем официальные лица уходят от комментариев, а в кулуарах политической элиты нарастает паника. Кто получил доступ к резервам и с какой целью была организована схема? И кто стоял за этим? Расследование уводит в неожиданную сторону. Выясняется, что ключевая информация о транзакциях, ставшей причиной финансового шторма, могла быть слита не хакерами и не внешними структурами, а кем-то из бывших сотрудников самого правительства. Внимание следователей сосредоточено на одном конкретном периоде – финале правления Шольца и переходной фазе между его кабинетом и командой Мерца. Именно в это время начали появляться первые несостыковки в отчетности по золотовалютным резервам. Особый интерес вызывают документы, связанные с фондами, действовавшими под крышей инвестиционных платформ времен Меркель. В них обнаружены зашифрованные маршруты перевода средств, включая промежуточные счета в Цюрихе, Вене и даже на Кипре. Для декодирования этих операций, как стало известно, были подключены специалисты, ранее работавшие в международной финансовой разведке. Издание утверждает, что один из бывших финансовых советников мог сознательно передать данные третьей стороне. Анонимный депутат Бундестага прокомментировал ситуацию жестко. Речь идет не о простой коррупции. Это может быть попытка поставить на колени целую экономику. На этом фоне в профильных комитетах Бундестага разворачивается экстренная проверка, а в Министерстве финансов гробовое молчание. Никто не хочет брать на себя ответственность за десятки миллиардов, которые буквально растворились в системе. Финансовые скандалы – это только прикрытие. Начинается борьба за разведку. Пока Германия гудит от утечек финансовых резервов, в центре внимания еще одна история, в которой все больше таинственного. Как пишут немецкие обозреватели, канцлер Фридрих Мирстайна прибыл на американскую базу Рамштайн. Это якобы произошло поздно вечером, без пресс-службы, без протокольных кадров и даже без включения стандартной охраны Бундесвера. Информация о визите всплыла через 2 дня, когда независимый блогер опубликовал маршрут частного кортежа, зафиксированного возле базы. Позже эти данные частично подтвердились публикацией военного обозревателя из Мюнхена. По версии обсуждалась полная перезагрузка системы координат между спецслужбами США и Германии. Одни из источников в политическом аппарате назвали это началом новой архитектуры доверия. Но за кулисами рамштайнского визита скрывается куда больше. Мерц, как утверждают осведомленные лица, инициировал закрытое обсуждение влияния американских советников в немецких структурах разведки, особенно в тех отделах, где до сих пор сохраняются связи, заложенные в годы канцлерства Меркель. Особое внимание привлекли контакты разведки с агентурой, действующей по каналам Лондона и Тель-Авива. Прозвучала фраза, которую в Берлине обсуждают шепотом: информационная зачистка. Мерц, по словам приближенных, требует полной лояльности внутри спецслужб и контроля над стратегическими каналами утечек. Этот визит в Рамштайн уже назвали операцией «Берлинская паутина». Это тонкий намек на попытку канцлера выстроить собственную сеть власти внутри самой системы. Но тут все пошло не по плану. Кто-то слил данные до встречи. Спустя считанные дни после таинственного визита Мерца в Рамштайн в медиаполе всплыли новые утечки.
Журналисты нескольких изданий намекают, документы, содержащие стратегические оценки оборонного потенциала Германии и направления реформ в разведке, каким-то образом оказались в руках американских лоббистов. Причем, как подчеркивают эксперты, эти материалы были сформированы до встречи Фридриха Мерца с представителями США, а значит, они попали туда заранее. По данным из парламентских кулуаров, за утечкой могут стоять структуры, которые еще с времен Меркель пользовались прямым выходом на внешние центры влияния. Некоторые политики осторожно намекают, это может быть осознанный саботаж. Цель – подорвать авторитет нового канцлера и затормозить реформу разведки, особенно учитывая, что Мерц инициировал масштабную проверку разведки и готовится заменить ключевых руководителей, связанных с эпохой молчания, как уже называют прошлое десятилетие в структурах разведки. В отчетах, попавших в прессу, фигурируют конфиденциальные оценки по энергетической безопасности, логистике НАТО и внутренним рискам для ЕС. Это может быть только верхушкой айсберга. Один из политиков из ХДС осторожно отметил, цитата: «Если утечка действительно произошла до переговоров, это значит, что кто-то заранее подставил главу правительства. Вопрос, кто и зачем». В Бундестаге начинается экстренное расследование, а в самой разведке тревога. Утечка произошла изнутри, и теперь под подозрением не только чиновники, но и кураторы из-за океана. Скандалы выходят на новый уровень, начинается поиск виновных. Атмосфера в политических кругах Германии накаляется до предела. Как стало известно из публикации, в Бундестаге рассматривается идея создания специальной парламентской комиссии по расследованию деятельности бывшего правительства Ангелы Меркель. Повод не только вопросы экономического характера, но и подозрения в том, что при прежней власти спецслужбы могли действовать в обход конституционного контроля и без ведома нового канцлера. Один из депутатов ХДС, комментируя ситуацию, заявил: «Мы не можем строить новое будущее на гнилом фундаменте». Внутри партии Мерца зреет решимость отделить себя от токсичного политического наследования. Под прицелом миграционной реформы 2015 года, энергетические сделки с Россией и Катаром, а также чрезмерное усиление брюссельской бюрократии в ущерб немецкому суверенитету. Как отмечают обозреватели, у Мерца появляется уникальный шанс провести мягкую люстрацию без открытого конфликта, но с явным сигналом элите старого формата. Правила изменились. Сторонники нового канцлера называют происходящее ревизией эпохи, а критики уже обвиняют его в попытке переписать историю. Но факт остается фактом. Впервые за 20 лет правления Меркель может стать предметом официальной оценки не как достижение, а как источник ошибок, стоивших стране стабильности. Это не просто расследование, это попытка обнулить эпоху. В кулуарах берлинской власти звучит все больше слов, которых еще недавно избегали. Одно из них – трибунал. Речь, конечно, не о суде в юридическом смысле, а о символическом процессе демонтажа старой системы. По данным аналитиков издания, в канцелярии Мерца обсуждается концепт, получивший неофициальное название «доверительная реструктуризация». Этот документ якобы описывает шаги по выведению старой элиты из ключевых зон влияния мягко, но бесповоротно. Если вам понравился мой рассказ, ставьте лайк, подписывайтесь и делитесь этим видео. До скорых встреч!